что я знаю, я действительно получился профессионален и хорош, это в адвокации всякой деятельности, касаемой закупок и тендерных процедуры. И вот как раз мне кажется, что то, о чем говорила именно в предыдущей своей презентации, о недостатке препаратов второго ряда, которые, ну, правда являются, больными. мы, к сожалению, на данный момент не можем изменить. Поведение пациентов, которые выпадают из лечения, скажем, лекарственно-чувствительного туберкулеза, мы не можем, ну, если мы не введем вот этот, даст Бог, получится у нас с помощью бюрократической машины а, привлечь все-таки социальные службы, я имею в виду общественные организации, ЮКАП изменить психологию пациента, который не хочет лечиться, к сожалению, не может. Над этим будем надеяться, ну, как бы, по крайней мере, вопросы о по инфекции будут работать наши организации. У нас реально возникает проблема с препаратами второго ряда, потому что буквально сейчас мы вопрос подняли наши коллеги из одного из областных центров, где в принципе, совершенно логично не назначается лечение мутиресистентного туберкулеза в отсутствии полной схемы. И ну, как бы с бюрократической и врачебной точки зрения это, наверное, все-таки правильно. Лечить нужно полной схемой. Лечить не полной схемой – это нехорошо. Но, с другой стороны, это все равно не решает проблему, потому что пациент умрет в конце концов. А не назначают, потому что да, не хватает то одного препарата, то второго препарата, то третьего, то пятого, то десятого, и в результате ну, я не знаю, там в процентном соотношении какое количество таких э, э, пациентов, нуждающихся в препаратах второго ряда защитить туберкулеза, выпадает из процесса лечения. Но они выпадают. Может быть ситуация лучше в Киеве, в институте физиатрии и монологии, потому что они ну, как бы по другой схеме финансируются, и закупки у них проводятся отдельно от э, общей, э, общего государственного бюджета. Но, наверное, вот именно вопросы планирования, вопросы увеличения э, буфера э, противотуберкулезных препаратов второго ряда, это то, что может улучшить ситуацию и предотвратить появление у нас эпидемии Эльстия, вот этого супер расширенной резистентности. Это уже действительно стоит вопрос даже не в дороговизне лечения, а в том, что э, препаратов этих нет, и пациент может ну, не вытянуть сам курс лечения. И вот как бы педокрелин, наверное, все-таки хорошие препараты, эффективны, но то, что проскочило, наверное, мимо внимания, в первый день говорилось о высокой смертности среди пациентов, принимавших педокрилин, причем высокая смертность наблюдается, она как бы отсроченная. Пациенты умирают даже не в процессе лечения, а после завершения лечения это на восьмом-десятом месяце. Исследования еще не закончены. И третья фаза вот сейчас только проходит. И ну, Это, конечно, моя личная точка зрения. Может, его стоит применять как препарат спасения, да, когда уже вообще ничего не помогает. Действительно пациенту. Ну, есть выбор, либо умирать долго и мучительно, либо, как вариант, есть шанс выздороветь и хороший шанс ну, скоропостично скончаться от, выбора, наверное, от сердечной недостаточности через 8 месяцев. Но вот чтобы не было таких случаев, когда необходим вот этот бедокмелин со своей токсичностью сумасшедшей, наверное, все-таки вот вопрос буферного запаса и планирования правильного закупа а планирование потребностей это большой вопрос вопрос опять же с планированием знают ли умеют ли может на местах можно привлекать тогда службу спита у нее просто больше опыта больше опыта и меньше страха вот что ну, на группах обычно озвучивается так зачем мы будем сейчас активно диагностировать, в частности, по тем же джин-экспертам была проблема, когда мы проталкивали идею установки джин-экспертов центра СПИДа. Зачем мы будем диагностировать всех подряд джин-экспертов и выявлять у них лекарственную чувствительность, если нам их потом нечем будет больше? Но мы не можем их лечить, если у нас нет данных о количестве. Минфин никогда не пропустит финансирование, увеличение финансирования, если у него не будет конкретных цифр и данных, что у нас, да, эпидемия растет, эпидемия увеличивается, а у нас не будет этих данных до тех пор, пока люди на местах, тезиатры, ответственные за сбор этих данных и передачу их наверх, не подадут. На уровне CDC, на уровне, в принципе, вот этом Верхнем, насколько я понимаю, понимание потребности в этом есть. И готовность какая-то работать есть. Тот же Толстамов, который, поверьте мне, не самый мой любимый герой, на замечание коллеги в из Донецкой области о том, что у нас нет денег, он сказал, что, извините, не, ваш, не ваша проблема считать деньги Минфина. Как у нас есть деньги в Минфин, а для того, чтобы выбивать деньги из Минфина, есть а позиция, к сожалению, некоторых специалистов, особенно которые считают себя приближенными к верхам, позиция на места, что мы знаем лучше, и денег у нас нету, и поэтому не надо тут ничего как бы, вы адвокация снижения цен, но это опять же касается да. в большей степени препаратов второго ряда. Потому что, ну, ну вот как говорили препараты первого ряда, они реально дешевые и производятся практически все на месте здесь, в Украине. Вопрос уже тендерных процедур и закупок. Я когда-то говорил на какой-то встрече, что, ну, господа, закупщики, да, если у вас... Есть потребность 4 месяца договариваться с поставщиками, дать время поставщикам договориться между собой, кто по каким ценам выставит, предложит, и кто кому, кому какой, ну это, конечно, страшные вещи говорю, и кто кому какой отказ даст, то планируйте как-то свой закупочный цикл так, чтобы туда попадали эти 4 месяца. Но если вы понимаете, что вы не можете до марта месяца провести переговоры вот эти вот подковерные, чтобы вовремя пришли препараты, ну сделайте его дольше и планируйте, чтобы поставки препаратов будут не в августе, а в декабре хорошо. Ну, при том, что как бы они все равно по факту случаются не в августе, а в декабре. Саша, да. ты как человек, который проводил исследование по регионам, опрос: да? ты можешь что-нибудь добавить к этим проблемам, или мы уже здесь все назвали? Если э, можешь добавлять, давай дописывать, если нет, можем еще поспрашивать у наших коллег из регионов, я потому думаю, что у каждого я думаю. Я думаю, тоже наболело. Спрашивать у коллег из регионов и у Константина Батьковича, потому что он глубже был в этом исследовании. Хорошо, честность. у Константина. Но а я потом... просто, ну как бы понимаешь, проблем на завод много, скорее всего. Поэтому. Да, я тоже поддерживаю Сашу, а, потому что список вот тех проблем, которые даже на, на уровне Днепропетровской области был, там ну, такие, чем маленький получился. Но, в принципе, то, что можно сработать с центрального уровня, вот да, на, на, уровне как думаю, это вопросы а, закупочные. Ну и моя любимая тема с джин-экспертами, это вот с международной стороны зайти на производителя на сети, чтобы они как-то немножко быстрее двигались, потому что прессинга со стороны только альянса явно не и более приоритеты для адвокаций, на которых вот мы работали всегда, это регуляторная база и это закупочные процессы. Закупочные процессы в туберкулезе имеют те проблемы, которые мы частично решили уже в РВ. Это регистрация препаратов, рифопедин-бедокрин, они не зарегистрированы. Так, давайте сразу давайте сразу записывать полный да, список, потому записывать. что к нам присоединилась Оля с Димой и ну, нужно понимать общую картину для руководителя организации, чтобы сейчас выбрать ну, действительно то, чем мы будем заниматься. А, все, ну, у кого есть какие-то предложения там да, тоже смотрите. Их рассказывайте, пожалуйста. Следующий. Вот прекрасно. смотрите. У нас то, что присутствует э, в проблеме закупок. Буферный запас препаратов, он неадекватно делается, он неадекватно закупается. Поэтому у нас всегда существует риск. Это относится как к первой линии терапии для людей, которые э, чувствительны, так и для людей, которые не чувствительны. Я объясню, подожди секундочку, я объясню тогда Оле Дима. Димой, имеется в виду, тут утром была, был специалист из фонда Ахметова, и она говорила о том, что сейчас проблема, которая существует с прерыванием туберкулезного лечения, Прямо, заключается тем, именно пушерами. да, с тем, что нету достаточно, ну они неправильно планируют, они не нету планируют. ни одного Адвокация снижения цен. Когда мы говорим о адвокации снижения цен, она напрямую связана с недостатком закупки и присутствия в стране препаратов для лечения мутирезистентного туберкулеза. По крайней мере одного. Бедоквин. Отсутствие этой мишени. А, так, сейчас я скажу. Бедоквин, я напишу по-русски, хорошо он пишет. через 10 месяцев. Бедоквин при всех его проблемах, он не зарегистрирован вообще. Хотя он входит в систему лечения мультирезистентного туберкулеза везде. Также рекомендую. Второй момент это препараты, которые присутствуют в стране, но они закупаются крайне мало, потому что они дорогие. Например. Например, каприомицин. Каприомицин покупается крайне мало, покупается канамицин. Считается, что у нас более 30% людей э, резистенты канамицину, Но он все равно покупается. Э, если, ну, отдельно можно еще поговорить об этом. Просто я Андрея Словудского просил больше описать. Но э, всех людей, которые подозрения на резистенты, кормят канамицином, То есть эскалирует резистентность. По идее, их надо начинать лечить каприомицином и все делать, делать да, да. Но, но учитывая тот факт, действия. что если мы сравним канамицин и каприомицин, то канамицин в 5 раз, если я не ошибаюсь, я э, ошибаюсь. дешевле. Все покупают канамицин, людей кормят канамицином, эскалируется э, резистентность. И пока мы дойдем до того, как каприомицин, если дойдем, то да. Кость, ну смотри, ты входишь в, в, в группы номенклатурные э, и профильного супруга до Министерства охраны здоровья. Мы сейчас понимаем, что вот они как бы на этапе формирования. Может быть, тогда нам стоит собрать информацию уже сейчас, начать рассказывать о том, что не стоит покупать канамицин. Моя, моя так, У нас включен каприомицин, канамицин. Все, кроме бедоквина, который у нас не зарегистрирован. Я понимаю, что включен, но купят да, да, абсолютно верно. Поэтому то, что я сказал, нам надо готовить адвокационный процесс, чтобы покупались адекватные количество количества данных препаратов и кроме того, чтобы у нас происходили адекватные буферные, э, как это сказать, Запас. давай, Сто... давай, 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 запасы. запасы для препаратов. Да, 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 вообще не надо покупать. Нет, надо. Ну, Есть там, ли это расчеты, нужно, сколько нужно того, сколько того и ну, при, вот, причины? Или на, нужно собирать информацию при нем? вот речь вот из фонда Ахметова, она говорила, как бы там даже вопрос не столько, в, почему недостаточно каприомицины. Потому что берется некий средний показатель по стране, который составляет сейчас 15%. При том, что в некоторых регионах резистентность, ну они исследования проводили резистентность к канамицину может быть больше 30%. И в результате как бы из-за этого где-то пусто, где-то густо. И ну, не хватает, даже там, где установлена конкретная и четко резистентность к канамицину, уже просто не хватает каприамицина для того, чтобы ввести его в курс лечения. В идеале, в принципе, <клёв _> <клёв _> рассчитывать нужно то, что говорил Костя. Если есть подозрение, если есть подозрение, а ну, 30 процентов, наверное, в принципе лучше начинать с каприамицина, да, делать нельзя, тест на лекарственную чувствительность в процессе. В процессе, да. И если подтвержда... не подтверждается резистентность к кеномицину, тогда переводить с каприамицина на канамицин. Это, это не мнение табубного лежа в это мнение в да. а, То, что делается, в принципе, вот по протоколу лечения мультирезистентного с использованием и диагностикой использованием тех же джин-экспертов, даже по нашему протоколу, если выявляется резистентность к рифамбицину на джин-эксперте, то сразу назначается второй ряд, не первый, а именно второй ряд. Отправляется на тест на лекарственную чувствительность, который, понятно, не за день делается на весь спектр препаратов. И потом уже, если это, ну, грубо говоря, монорезистентность к рифампицину, то переводится на первую линию, где рифампицин заменяется другим препаратом. Правильно Да. Я да. У и, нас... кстати, это нам уже немножко удалось, да. потому что рифабутин для наших пациентов ну, в номенклатуре уже есть, и те люди, которые будут, по крайней мере, получать ЗТ или те люди, которые будут получать рифавиренц, они будут получать рифабутин. Ну, это есть уже. Ну, то есть за этим надо мониторить, но это есть. Вот. и третий момент который все-таки вот помимо закупок вот тех что мы сказали э, все таки я считаю что нам надо серьезно заняться вопросом э, профилактики Профилактика у нас на ушют средиевич внутри на жутко низком уровне э, то есть, поэтому все-таки я бы обратил внимание на возможность э, использования э, более короткого курса рифопедин, который у нас опять же не зарегистрирован, плюс изониазид, и, пос, и посмотреть все-таки... Пиши туда. Тогда -да, пишу, пишу. Можно, наверное, просто как, как пункт по, по, регистрации новых препаратов. Да, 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 -да. Посмотрите, вот регистрация препаратов, <связь> я повторю здесь, регистрация. То есть бедоквинин нам нужен. Бедоквинин он нам нужен. Раз. А, Рифапетин он нам нужен. Он не зарегистрирован? Не зарегистрирован. Он зарегистрирован сейчас только в штат. Да. Mm -hmm. Рифальпетин. Почему? Рифальпетин сам по себе, ну, хоть это и группа А3. Mm -hmm. А кто, кто, у нас производит? Бедокрилин. Это да. же никто не производит. Бедокрилер. GSK, да? Uh -huh. Я не могу ответить. Что с или у нас не зарегистрирован. Нет, не зарегистрирован и другой другой. Поэтому стоит... Если регистрация. Посмотрите <связывание> защищаем. Презентация была в Эй. И кто его производит, да? Да, да, да. Она, она, она есть ее презентации. И самое важное а, для меня – этого рифапентина, Почему? Не, не так, что он уже от рифапентина того отличается, собственно. Mm -hmm. ну, потому что рифа, э, рифапи, рифапентин плюс из-за них… А, они... производит Джонсон, и Джонсон, Джонсон а, да. да. -nee а, плюс то, это, все-таки 3 месяца. 3 месяца, а не 9 и 6. Рифапентин принимаем 12 месяцев. А, ну, да, а да. кто и полтора года, да? да то это, я понимаю, три месяца. Три, три месяца года. для это причем для филактического курса. Ну, да. То есть, потому что, потому, что полугода. Полугода. смотри, Дима, в классической, да. ну, в той классической схеме профилактики туберкулеза ВИЧ-позитивной ФМПЦ вообще не используется. Да. Там а, используются да. чистые занятия -за пол, да. полгода, полгода пол, до 9 да. месяцев. Да. А, для <ск> того, чтобы сократить этот курс, существует как бы схема. Пока а. только в Штатах, по факту, Да, на да, 3HP, я, который вчера не говорил, делал, о вчера говорили. Нигде не зарегистрирован больше. Туда, кроме из-за вводится еще вот этот референпетит. И курс тогда получается 3 месяца вместо шести-девяти. И он показал действительно большую, не то что да, приверженность, охват, и все. Я специально переводил ну, переводили и, и раздали вам эти листочки с, с, ну, с исследованием. Это, с, с тут не да, получится. это не мнение, опять же, господина да, Юрьевича да, с Александром Кульченко, это мнение ВОЗ, которое поддерживает. И это какое-то направление работы, которое в чем-то что-то улучшит. Опять же, говорю, ребят, что меня смущает во всех проблемах? В том, что у нас очень низкий уровень... Меня, да, меня смущает все, что мы здесь написали по поводу очень малых закупок второй линии препаратов. Меня очень смущает то, что не закупаются буферные и поэтому у нас перебои и так далее. Но меня также смущает, что у нас очень мало людей принимают профилактическое лечение, люди с ВИЧ принимают профилактическое лечение, то есть практически не принимают. В конце концов, мы имеем все те трудности, которые мы имеем в конце. То есть это ну, нормальная система экономичного здравоохранения, на которую мы можем повлиять. Вот как бы вещи, которые я считаю, мы можем ну, как-то повлиять, заняться а и, плюс так далее, и так далее. Инфраструктура. И переход на амбулаторное лечение. Это еще же то. Абсолютно. Согласен. Вот тут я не то, что как бы я тут могу написать кучу перехода на амбулаторное лечение, но как с этого подойти? Это я не ну, нам Андрей рассказал, что у них поданы все уже наработки вуза в Минздрав. Да, Еще Минздрав до революции. Проводить... Минздрав, Минздрав по шести регионам готов проводить пилоты. Да? Но сейчас, как он нам сказал, как, ну, в связи с тем, что новые люди в Минздраве, опять они эти документы там канули в лету, Поэтому ну, я думаю, что у нас есть шанс поднять всю историю и заплатить. Спасибо, у меня, у меня вот такой вопрос. То есть деньги, которые выделяет государство на финансирование лечения противотуберкулезных, достаточно. Недостаточно. Недостаточно. Даже на, на препараты недостаточно. Костя. Я думаю, нет. Вот, вот у меня складывается такое впечатление. Вот. Что... В данной системе их недостаточно. Ну, в данной это. системе их недостаточно. Но если мы посчитаем количество денег, которое тратится на э, содержание фтизиатрической службы, а, ну, да. вот, то мы поймем, что этих денег еще хватит как бы и на а, за... долгобины. Согласен. Но если Загладываю. говорить про 2014 год, да. сейчас у нас нет а реформы. А мы а не можем а забрать этих ну коих больничных и перекинуть на лечение. Да. Говорю, говорю, что больше всего меня не устраивает в данной ситуации, меня не устраивает организация лечения туберкулеза у нас в Украине. Больше всего меня не устраивает. Какой показатель? В 2012 году всего лишь 57% пациентов вылечилось. Вот поэтому чувствительным туберкул да говорить, прошу заметить, который в принципе полгода да будет, досу, 4 да, будет таблетки, 4. а потом две таблетки и будьте здоровы поэтому правило, для меня эта встреча была очень продуктивной для моего понимания ну основных наверное проблем нашей туберкулезной службы вы можете со мной спорить, но мне будет. кажется, что э, эта служба работает неудовлетворительно. Из рук, давай, да. из рук вон плохо, из рук вон плохо. и рук если мы зарегистрируем все таблетки и сделаем как это бы, рук запас, да. вот, то это будет как в рук в рук в рук да. Что, уничтожить. Как деньги, таблетки, вот. да, да. деньги. В результате мы получим как бы резистентность ко второй линии, к третьей, к четвертой. Вот. Работает? Себа, Все работает. Согласен, согласен. Я, себа. я себа. бы, я бы, говорил, я бы говорил, я бы говорил, я бы говорил первым, что пациенты Украины не удовлетворены работой в физиотерапевтической службе не хотят лечиться в физиатрических учреждениях, как и Ну, как бы, и что нас это очень сильно, очень сильно не устраивает на сегодняшний день. И шо, и... Вот это, ты знаешь, мне кажется, что у пациентов Украины с физиатрической службой в одном вопросе есть полное взаимопонимание в нежелании контролированного лечения амбулаторного. Потому что одни говорят, что это сложно, а вторые говорят тоже, что это... Я не буду ходить каждый день принимать таблетки в тот кабинет. Вы мне сразу на месяц выдайте, я их буду пить, понимаешь? А потом выходят вот эти вылазят ситуации, как у наших всяких разных общих знакомых, которые доводят себя таким вот домашним контролированным лечением до мультирезистентного туберкулеза, а когда приходит потом пятидесятый, три-пятидесятий раз и говорит, что назначьте мне снова, он говорит, что только что закончился, а да, это не они у меня там. Под батареей за кроватью весь мешок и валяется. Ну, нужно говорить о том, что жесткий контроль лечения нравится кому-то это. это же, не нравится. Жесткий контроль лечения плюс приятный для пациента. Плюс мониторинг. Согласен, согласен. Но нужно реально реанимировать вот эти 3000 дот-кабинетов, существующих в Украине и реально переводить это. Я понимаю, что это, наверное, связано с системой передачи препаратов на конкретную точку, где они лежат, обл, Понятно, и Понятно, что ну, мы, мы желанием, расстаться со стационарной системой. Вчера говорили, в том числе раз. и со стороны некоторых пациентов, которые в туб диспансера живут. живут. Короче, Особенно зиму зимой.